Європарламент напередодні відмовився схвалити фінансування Європейської ради. Повернуться до цього питання, коли європейські країни зможуть знайти для України додаткові системи Петріот. Це повідомив колишній прем'єр Бельгії Гі Верховстат. Він наголосив на тому, що країни ЄС мають близько сотні «Петріотів», А Україна потребує сім систем. Заклик європейського депутата підтримали 515 парламентарів. 62 були проти. Петрас Ауштрявічус, литовський політик, депутат Європарламенту, долучається до нашого ефіру. Доброго дня. Вітаємо вас. Вітаю вас. Скажіть, будь ласка, які сьогодні настрої панують в Європарламенті щодо питань, які пов'язані з війною в Україні? Як вони змінюються? Да, Настроєння різні, я маю сказати, і не дуже праздничні. Знаю, що відбувається на фронтах? Зная, сколько не хватает э, э, военной э, помощи в украине знаете тут э, какие-то э, хорошие мысли я, я не нахожу кстати э, какое-то знаете такое э, затишье я бы сказал бы э, э, нет такого оптимизма я бы сказал бы э, между политиками все чувствуют что мы мы вообще запад зашел в какой-то ну, туннель. Туннель э, такой не неопределенности, э, без стратегического курса, без э, необходимой, я бы сказал бы, скорости, э, э, находя решения. И вот это такая, я, я, я бы сказал бы, даже затихшая э, э, риторика. И вообще, я, я бы назвал бы ситуацию такой, как амнезия. Знаете, э, никто не знает, что происходит, и никто не может даже Руки пошевелить, хотя знают, что надо делать. И вот такая вот ситуация, я бы сказал, очень распространяется. И это не только потому, что Евросоюз не может сделать все, что необходимо. Но, наверное, наши союзники в Америке показывают очень плохой пример, как надо реагировать в таких ситуациях. И вот то, что мы слышим сегодня то есть отделение или попытки отделить решение помощи Украине от Израиля, это очень плохой пример, который показывает, что, знаете, мы, в принципе, как-то начали жить по таким, не по одному стандарту. В каждой стране как-то мы подходим с разным подходом, разные стандарты. Тут вот старый партнер, тут новый партнер, І нет никакого поняття, що це одна стратегічна ситуація, і ми сталкуємося з ризиком глобальної війни. А які загалом помилки стратегії заходу щодо підтримки України на цьому етапі війни бачать у Європарламенті і чи проводять роботу над помилками? Да, знаєте, ну є прийняті рішення, але їх не вистачає. Я маю сказати точно. Ну не вистачає. По макрофинансовой помощи мы имеем солидное решение. Это значит, инструмент Украины. Здесь как бы решено, но по военной помощи мы, у нас нет стратегического плана. В принципе, мы отстаем даже от тех обещаний, которые так радушно, радушно раздавали туда и сюда. И нет определенности, что будет завтра. Поэтому я бы сказал бы, вот в марте, то есть, извиняюсь, скоро будет уже встреча на верхах в Брюсселе. Если не будут приняты решения, знаете, будет очень и очень плохо. То есть я как-то смотрю и не вижу лидерства лидерство между руководителями стран Евросоюза. Каждый занят чем-то, каждый бегает по мелочам, а нет общего плана. Я, я бы сказал, бы, Евросоюзу надо что-то сделать кардинально по-другому, потому что мы не будем, не будем продвигаться с, помощью Украины столько, сколько ей нужно. Какими могут быть решения, которые позволят разрушить ситуацию, этот потяг в этом туннеле? Знаете, я, я вам скажу очень откровенно, ситуация такова, что нужны неординарные решения. Там 100 миллионов или 200 миллионов не решит ничего. Нам необходим совсем другой подход к пакету, общему пакету, пакету помощи поиску технических решений по этому вопросу. Я думаю, что если Евросоюз не решится на что-то стратегическое, то всем другое до этого времени, что мы делали. Да, мы делали многое, знаете, и сумели как-то стабилизировать ситуацию, но она теперь исходит, исходит выходит из-под контроля, потому что российская сторона бросает все и даже больше. И у нее такие партнеры, как Иран, знаете, и Северная Корея, и Китай, и другие э, способы обхода санкций, э, все э, перебрасывает в очень плохую э, э, ситуацию. Петра, вы на связку? Так, втратили ми зв'язок з Петресом Ауштрявічусом. Зараз спробуємо його перенабрати. А поки що знову звертаємо вашу увагу на карту повітряних тривог. Як бачите, що наразі тривоги у Києві, Київській області, Чернігівщині, на Сумщині, Полтавщині, Черкащині, Кіровоградській області, Харківській та Донецькій. Будь ласка, не ігноруйте тривоги, перебувайте в укритті до відбою. Моніторингові пабліки інформують про те, що ракета, яка залетіла через Черкаську область, долетіла звідти до Київської, і потім звернула на Полтавську, припинила існування в межах Полтавщини, проте ракетна небезпека триває до відбою, тому не ігноруйте її. П'ять разів Ауштрявічус повертається до нашого ефіру це депутат Європейського я парламенту. Ну, я не думаю, що вам слід вибачатися за такі технічні моменти. Ми говорили про те, що Євросоюзу потрібно кардинально змінювати свій підхід. Тому продовжуйте, будь ласка. Да, так, это, і этот підхід, по-моєму, має бути зв'язаний зв'язки іншим способом координації, взагалі, находа фінансових средств і координація по виплащенню цих. Планов, то есть наращивание производства, военного производства в Евросоюзе, способы, как это делать с другими партнерами, которые могут производить, мы должны там закупать, не смотреть, что только было бы произведено в Европе, но это надо сделать делать настолько скоро, потому что завтра может быть еще хуже, чем сегодня. Поэтому я очень надеюсь, что будут какие-то выводы. Потому что, знаете, я слушаю интервью президента Зеленского, он говорит настолько ясно, настолько открытыми словами, что я я не знаю, насколько лидеры еще имеют времени рассуждать или обсуждать те слова, которые они слышат от президента Зеленского. Я думаю, что если так будет продолжаться, знаете, мы мы себя просто закапываем, мы себя закапываем в какое-то прошлое в те неопределенности, которых которых столько много в Евросоюзе по многим причинам, но Я якщо ми тепер не зреагуємо, значить нам не така наша ціна. Значить, наші слова йдуть в одну сторону, а діла другої. Будемо сподіватися, що рішення буде знайдене, оскільки для України Надеюсь. це питання виживання, а для Європи вочевидь це питання безпечного майбутнього без війни. П'ятра Сауштревич, Остотовський політик, депутат Європарламенту, був з нами на прямому відеозв'язку.